Почему же мы так смело говорим о том, что лестница из массива дерева не будет скрипеть так, как это может случиться с лестницами на бетоне или на металлическом каркасе? Дело в том, какие технологии и материалы используются в монтаже лестниц. Скоро на нашем канале выйдет видео, где мы покажем и расскажем весь процесс сборки, изготовления и монтажа такой лестницы. Ставьте лайк, если ждете такой формат видео.